Добрый день, компания Прогресс Авто. Приветствую вас на обзоре мини-трактора с кабиной. Наконец-то начали они у нас появляться. Давненько не было. В данный момент это Исеки ТУ-295, прошу прощения, оговорился. Соответственно, 30 сил, полный привод, регулируемая колея благодаря перекидыванию колес сердцевинок. Трехточка, естественно, с гидрорегулировками. Посмотрите, какой основательный гидроцилиндр. Фаркоп сзади, серьга. И, соответственно, разные точки под крепление центральных винтов разной длины и разного навесное. Фреза 1,70 м, как видим. Ножи с достаточно хорошим остатком, еще прямо сказать. Но я думаю, видно хорошо сейчас. То есть здесь износ прямо совсем минимальный. Это хорошо. По шинам без лишних растрескиваний, хорошие остатки по заду. Ну и перед, соответственно, немножко в другом состоянии. То есть здесь у нас износ гораздо побольше. Но тем не менее он все еще не растресканные шины, поэтому все будет работать хорошо. Напоминаю, что двигатель у нас здесь должен быть все еще трехцилиндровым. Сейчас постараюсь приоткрыть одной рукой. Ничего не уронив при этом. Соответственно, наш мотор четырехцилиндровый, прошу прощения, оговорился. Здесь у нас, соответственно, выпускной коллектор. С той стороны ТНВД механический. Одной рукой я сейчас, к сожалению, его не открою. Как бы мне не хотелось этого сделать, но тем не менее. ТНВД механический, там все в наличии, естественно, все сухонькое. То есть, я думаю, что можно будет разглядеть. При надобности мы, естественно, доснимем все, что нужно. Проведем рулевой карданчик, что мы не часто видим на видео наших. Давайте поставим щиточек обратно и пойдем запускать трактор. Щиток на месте. Так, пройдем в кабину. Кабина на гидроупорах, причем они работают. Естественно, все форточки открываются. Заднее стекло также открывается. Управление фрезой. Именно положением фрезы. Коробка переключения передач. У нас основные передачи здесь. 4 пониженных, повышенных ряда слева. Отключаемый полный привод. Естественно, вал отбора мощности. Также 4 передачи. Есть блокировка заднего моста. В принципе, все стандартно, но достаточно хорошо оснащено. Реверс, естественно, под рулем у нас вот рычаг, его видно. Ручной газ. 500 часов наработки. Ну и, соответственно, вот такое состояние. Родное сиденье. Помню, на ютубе кто-то писал про то, что не упомянул я, что сиденье было перешито. Потолочек также родной, все целенькое. Кстати, в очень хорошем состоянии ткань. Такая вот старообрядческая магнитола японская на месте. Соответственно, надо хлопнуть, но хлопать обычно жалко, поэтому вот запуск. Я думаю, кстати, вообще не будет слышно, скорее всего, работа двигателя здесь в кабине на видео, потому что он очень мягко и очень тихо работает. Можно что-нибудь поискать, я уверен. К сожалению, судя по всему, радио у нас сегодня с вами не будет. Что еще есть? Есть, естественно, дворник. Потихонечку он пытается убираться у нас на лобовом стекле. Тот же самый дворник есть и сзади. Гидроусилитель руля. Кстати, места в кабине просто огромное количество, можно свободно вообще сидеть. Хватает на
все что угодно. Гидрач без проблем. Сигнал, повороты. Все это, естественно, функционирует, я думаю, видно. Поэтому вот такой тракторец. Фары также и работают, также есть они. Все включается, все выключается, очень приятно, очень четко, потому что совсем небольшая наработка. Печка. Вторая скорость и третья скорость. Ох, плюнула пылью японской, но ничего страшного. Зато натуральная японская земля. Вот такой вот, собственно, Исеки. Работает максимально четко, конечно, мне прям нравится. Собственно, Исеки 295 по компании Progress Auto. Приезжайте к нам, мы будем рады. Всего доброго.